Що, Наталі, поговоримо по-жіночому? Поговоримо. Відверто скажу, що мені дуже цікаво от знати, як жінка живе, коли вона публічна, коли її чоловік публічний, коли все як на долоні. Важко бути дружиною чоловіка, про якого мріють, ну я так підозрюю, мільйони жінок в цьому світі. А, ви знаєте, я ніколи не думала про те, а, хто мріє, кількість мільйонів мріє про мого чоловіка ви для того, що не равнила. Я не ревнива, я не вмію ревнувати к вимишленим предметам чи к вимишленим людям. Якби було щось конкретне, тоді я думаю, що я ревнива. Але я вдячна, що до цього часу не було ніякого прецеденту. Тому я ніколи не думаю, якби було, якщо би. Чи тяжко? Ви знаєте, я думаю, що. Життя любої жінки, люба сім'я це велика праця, і е, незалежно від того, чим займається твій чоловік, е, це робота. І я така ж жінка, як і всі останні, і е, я роблю свою справу. Що вас привабило? Що було основним, що звернуло вашу увагу, окрім того, що зовнішність без сумніву вашого чоловіка видатна? Ну, вже ж не думаю, що майстерність на ринку. Что привлекло? Что привлекло в моем муже? Ну, наверное, с первого взгляда, конечно же, это его рост и, и его строение, его тело. Потому как, конечно же, и... С первого взгляда ты, ты не мог рассмотреть все человеческие качества, и наша встреча происходила, м, сближение очень постепенно и очень долго, поэтому, э, увидев его, и спустя полгода я только с ним э, имела возможность заговорить, поэтому, э, ну а когда уже мы э, познакомились и стали общаться, то, конечно же, его качество это был и остается, был очень тактичен и галантнен в общении с женщинами, эм, трепетно относился и очень красиво ухаживал. Вот, и, ну, естественно, его э, интеллектуальная сторона произвела на меня впечатление, потому как ну, до сих пор существует клише, что профессиональные спортсмены, особенно боксеры, он, они... С с отсутствием интеллекта или с малым интеллектом, но Виталий был тот человек, который абсолютно перечеркнул это клише и показал мне, что Независимости от деятельности, вида деятельности, человек может быть органичен и, и не только достигать успеха в спорте, но и как личность гармонично развиваться. То есть он читал стихи, он э, свободно владел английским языком, что тогда, 16 лет назад, когда я еще не владела ни английским, ни немецким, произвело на меня, конечно, неизгладимое впечатление. Знаете, я мало задоволен, скажу, не для комплимента, покупайте со младшим братом, за Я Тасяк, Жинка, далеко спорту, мене чоловік теж далекий від спорту. Я е, прихильниця оцього кліше, що особливо боксери, ну це просто купа. Я не хочу образити гора м'язів. Так, от, а звідки це це батьки? Що таке? От звідки такий? Ну я не знаю, такий симбіоз інтелекту, вишколу військової галантості оце все звідки це. Ну, я думаю, что, конечно же, все азы. Я сама являюсь мамой троих детей, я понимаю, что вот весь фундамент, конечно же, это, это семья, это семья, и все, что закладывается в детей с детства, это дает свои ростки потом взрослом, в взрослом зрелом возрасте. И у Виталия Владимира прекрасная семья, и семья военных, естественно, там была всегда очень жесткая дисциплина всегда. И э, ребята очень много э, колесили не только по Советскому Союзу бывшему, но и э, были за рубежом, поэтому, конечно же, э, то есть общение, э, манеры, э, галантность, языки, опять же и понимание того, что э, Воспитанность и uh, познание языков, литературы, это пригодится в жизни. Наверное, это все-таки с детства. А потом ребята, конечно, никогда не останавливались на достигнутом. Они uh, всегда развивались гармонично. То есть, если это был спорт, то они параллельно учились. Uh, поэтому, я думаю... Как вас я к невестку? Я тоже майбутня свекруха и так себе хочу научиться. Нас, Это вообще... был экзамен, а я концептуально Вы знаете, никакого экзамена у нас не было. У нас вообще отношения с моим мужем я, я называю задом наперед. То есть у нас мы познакомились, и мы стали э, буквально уже через три месяца жить вместе. Потом мы начали вместе путешествовать. У нас э, вот такого классического знакомства с родителями, э, у нас его просто не было. Все было очень спонтанно, было на колесах. То есть сначала мы э, поняли, приняли для друг друга, что э, да, мы любим и готовы идти по жизни вместе, а потом, ну, мы сообщили об этом родителям. У нас не было свадьбы, у нас э, расписывались мы <laughs> очень смешно. Э, через год после нашего знакомства мы, в принципе, мы не планировали э, играть свадьбу. Ну, так, так было, так было удобно, так было нужно, чтобы путешествовать вместе и э, а мы подали заявление, очень быстро расписались, и без церемонии, конечно же, и Виталий, и Владимир, они прямо от ЗАГСа уехали на спортивные соревнования, и я осталась стоять на ступенях с свидетельством свидетельством о браке, да. Ну и вот моя первая брачная ночь была в одиночестве, поэтому но. Но я считаю, что и в принципе я никогда вот не думала там. Все, щоб було по правилам, У без своєї фата правила. і біле платье. Ні, це, то і... не було. Було только на подіумі, але не з моїм мужем. Да. Знаєте ще одне, чоловік, батько, який вирішує, ну я не скажу, що все кулаками, але фізична сила має дуже велике значення. Вас не лякає, ви не звертаєте увагу на те, що ваші діти будуть вирішувати основні проблеми власне фізичною силою. Як знайти оцей баланс у своїх дітях? Батько долучається, і скільки він заліз займається з дітьми? то что касается детей абсолютно не переживаю потому что а наши дети как говорят на наших, на наших детях отдохнула природа в, в, в плане спорта я не думаю что кто-то из них будет профессионалом в каком-либо спорте они занимаются очень многими видами спорта но мы никогда не будем искусственно создавать для них условия, например, направлять их в бокс. Старший сын сейчас пробует себя в боксе, но для своего физического развития он это позиции свои, об этих позициях четко заявляет. Я не хочу участвовать в соревнованиях, я просто хочу узнать, что такое бокс, и просто для себя. Какой Виталий отец? Замечательный, но катастрофически мало времени. Но когда он с детьми... Он, конечно, пытается по максимуму те короткие часы или дни, он пытается их насытить по максимуму, чтобы дети знали и чувствовали его присутствие. Ну, конечно же, дети знают и чувствуют его присутствие, потому что мы созваниваемся каждый день, несколько раз в день. Слава богу, сейчас есть технологии. Мы общаемся в скайпе, поэтому. Я не думаю, что дети страдают. Просто когда это норма, когда дети растут и с детства знают, что отец много работает, что у отца не только спорт, но и много других еще областей, в которых он хочет достигнуть успеха, они относятся с пониманием и знают, что бывает и такая модель семьи. Поэтому все замечательно. Если наша страна есть специфична в многих отношениях, но одна из них – это так называемый бумонт. Ви належали до певного кола одного бомонду. Тепер ви входите в інший бумонт. Це додало якихось додаткових обов'язків? Це щось відкрило для вас? Чи це навантаження? Чи це знову подіум? Що це для вас? А ви знаєте, я ніколи не розсматривала і. Свою жизнь как бомонд. Я воспринимала это как, как реальность, как неотложная часть. Если мой муж стоит на такой позиции, конечно же, я должна соответствовать. Но, наверное, к счастью, мне никогда не приходилось играть. И чего я не умею делать, это одевать маску. И играть на публику. То есть я стараюсь себя окружить по максимуму теми людьми, с которыми мне комфортно и с которыми мне не приходится по жизни играть. Я, наверное, имею счастье быть самим собой. Вот это, наверное, для человека самое большое счастье, когда он может позволить себе оставаться и быть таким, какой он есть. Вот я имею это счастье, поэтому мне не приходится играть. Я такая, какая есть. Кому не нравится, выходите из круга. Десять років, наскільки я знаю, ви присвятили дітям. Так, зараз ви стаєте публічною особою більше. Ви мусите в силу, ну, в силу ситуації виходити в люди, займатися іншою роботою. Ну, принаймні, ваш візит на Закарпаття дуже насичена програма. Що вас, до речі, пов'язує Закарпаття, якщо пов'язує, ну і яким цей був день? Що ви для себе відкрили? Якщо відкрили без судно? Начну з початку. То, что я делаю сейчас, это не в силу того, чем продолжает заниматься мой муж в связи с его политической карьерой. Абсолютно. Благотворительностью я начала заниматься независимо от мужа и не в его партии, и не в его фонде. То есть я пришла... Я являюсь членом правления фонда, маленького фонда, немецкого фонда, который занимается благотворительными акциями у нас на Украине. И по <coughs>, случаю судьбы я познакомилась с организатором этого фонда, который на тот момент знал Виталия и в дружеской беседе очень просил отпустить меня стать членом его фонда. И Виталий дал э, согласие, но при условии, что меня будет задействовать не очень много, чтобы мама оставалась по, по максимуму дома. И вот так вот три года назад я начала эту э, деятельность в немецком фонде, и членом которого я являюсь. Наш фонд называется по-русски «Фитоспасатели». Э, вот. И чем мы занимаемся, э, моя спе наша специализация? Мы, у нас на сегодняшний день 8 наших объектов. Что мы делаем? открываем игровые детские комнаты в госпиталях для тех детей, которые находятся длительное время. Это с разными диагнозами. Есть дети очень сложные и сердечно-сосудистые сосудистые заболевания и с церебральным параличом. Поэтому для меня это не ново. То, что я мой визит здесь, и то, что мы делали по, по поводу нашей насыщенной программы вчера. То есть это для меня было дело, которое я делаю уже на протяжении трех лет. И что дал вчерашний день. Знаете, каждый раз, вот когда я начала этим заниматься, я знала, что у нас там в стране да, плохо ситуация, не хватает финансирования, а финансирования особенно в Министерстве здраво здравоохранения. Но когда я начала сталкиваться, вот реально, очень близко подошла к этой проблематике, я поняла, что это полная катастрофа, и что я уже никогда не смогу остаться равнодушно. И, и что дают мне такие поездки? Конечно же, переворачивается абсолютно сознание. То есть распределение ценностей меняется, знаете, вот как если бы человека поставили с ног на голову, то есть ты реально понимаешь, что твои проблемы, когда ты иногда сетуешь на жизнь, там, боже мой, это, знаете, сетование на очень высоком уровне, ну, там, не настроение, ну, нет мужа, боже мой, но а реально есть у людей проблемы очень серьезные, и, ну, мы не вправе просто оставаться в стороне, и наша социальная ответственность помочь, особенно самым беззащитным, это детям. А я научилась у этих детей, особенно когда дети э, тяжело больны, либо как вот вчера мы посидели, да, интернаты, где детки с очень сложными диагнозами и э, с отклонениями в умственном развитии, но э, их э, стремление к жизни, их стремление э, быть здоровыми, их стремление на их уровне достичь, э, развития достичь своих целей, пусть они маленькие цели, для кого-то это несколько шагов, для кого-то это первые буква алфавита. и ты видишь насколько они любят жизнь и ты понимаешь, что наверное, они знают больше, нежели мы. и они что они еще вот такие дети им не нужна наша жалость. и вчера мы общались с девочками, да, у них они с синдромом дауна, но это был прекрасный день, потому что они мне дали настолько положительных эмоций, заряда, вот, и юмора, сколько у этих детей. Когда ты с ними общаешься наравне, они тебе точно так же отвечают наравне. И я не чувствовала, что да, конечно, им сложно, но их жалеть не нужно. Их нужно акцептировать и смотреть им глаза на уровне своих класс. Для них это очень важно. Они чувствуют, когда ты не играешь, когда... Ты, реальный и настоящий что вас повязывает за Закарпатьем? че их что повязывает ну конечно с, с на, в первую очередь по материнской линии все все мои корни уходят очень глубоко в Закарпатье. моя мама родилась в Закарпатье, да и Тячевский район не скажу, не помню. Я каждый раз, когда мне нужно, я звоню маме, где ты родилась. А дедушка и бабушка у меня еще живы, живут в Ивано-Франковской области, в горах, в Карпатах. То есть, поэтому как бы вся материнская линия уходит, она отсюда. И я думаю, что генетически я это чувствую Потому как мы, ехав сюда Со Львова в Ужгород И играли там коломейки вот, И я начала танцевать Он смеялся и говорит Значит, наверное, это все-таки вот на, на генном уровне Это генная память Она дает о себе знать Ну и, конечно, когда я, например, мне легче говорить по-русски, да, но я очень люблю украинский язык и умею и на нем говорить просто, ну, в силу того, в силу обстоятельств, что мы очень много ездим, поменяли страны, мне не приходилось общаться на украинском языке, но когда играет украинская музыка, либо когда я пою по-украински, ну, там, наверное, уже просто это на подсознательном уровне Ваші співи вони спричинили, ну не скажу, що фурор, але велику увагу притягнули до вас. Це щось давнє приховане, чи це якесь захоплення? що Це є? Це моє увлечение. Це увлечение моєї Я і Ті, хто з нами близько заприкасаються, наші друзі, наша сім'я для них це абсолютно був не шоковий момент, ані. Знают и знали, что я пою, а то, что это произошло именно перед боем Виталия, я уже рассказывала в своих интервью, что эта песня нашла меня просто по воле судьбы. Я познакомилась с продюсером и автором этой песни, который показал мне новую аранжировку и версию этой песни, и предложил попробовать. И для меня было интересно. Посмотреть, что из этого получится. Я, честно говоря, не ожидала, что получится качественный продукт, ну, потому как я не профессионал, для меня это хобби, мое увлечение. И мы решили попробовать. И родилась прекрасная песня, которую мы потом намного позже, спустя много месяцев, решились показать Виталию, которому это тоже понравилось. И потом родилась идея, почему бы если это. Качественно, почему бы это не донести до зрителя. Но для меня это было не начало карьеры, не продолжение. Почему для меня это может было э, не так сложно и э, достаточно с легкостью я смогла это сделать, потому как э, я выходила. Э, не доказывать свои вокальные способности. Я э, не выходила на сцену для того, чтобы начать мою певческую карьеру. Абсолютно. Это был момент, это была вспышка, это была э, идея, это без продолжения. Я вышла, спела. Эта песня посвящалась моему мужу, и мне не было страшно, потому что я уже знала, что э, мое пение нравится мужу. Поэтому, наверное, я с легкостью воспринимаю. Да, я читаю, может, мне интересно. Кто-то критикует, очень много было разговоров. Но э, откровенно скажу, мне по большому счету абсолютно все равно, потому что я делала это не для того, чтобы доказать э, кому что-либо. А те, кто знает, что я пою. Они мне поддержали, очень радовались. Тех, кто не знал, ну, может быть, кому-то понравилось, я очень рада. Кому нет, ну, здорово, у каждого из нас разный вкус. Пані Наталья, вопрос абсолютно женский, как на мене. Что вы делаете во время боя вашего мужа? На рынке это все одно бой. Я повторю, я далека от спорта. Ви молитеся, шлете прокльони його ворогам. Я собі з трудом уявляю, що я би сиділа дивилася, як хтось намагається скочити в моєму чоловікові лице. Якби я стримувалася, щоб не вискочити, і не вдарити. Ну ясно, що я десь гіперболу використовую, але все одно. Чисто по жіночому, не кажу по-бабськи, тому що, дивлячись на вас, таких асоціацій не виникає. Конечно, во-первых, 16 лет мы уже вместе. Я очень давно соприкоснулась с профессией моего мужа. Я всегда говорю, мы вместе пришли в профессиональный спорт. Так просто получилось, мы познакомились, и после этого, спустя некоторое время, Виталий подписал контракт о занятии профессиональным боксом. Поэтому для меня это было, наверное, все постепенно, с более легких боев. И, как бы, наверное, как любой человек, он закаляется, привыкает, я не знаю, подстраивается. Я принимаю это как профессию своего мужа. Я не могу сказать, что мне легко э, сидеть возле ринга и сдерживать свои эмоции и переживать это все внутри. Нет, конечно. Но э, для меня я никогда не представляла э, другого варианта. Я никогда бы не смогла сидеть перед телевизором, это я знаю точно однозначно. Э, я, мне хочется быть там и разделять, чтобы не случилось, разделять всю участь со своим мужем. Что я делаю возле ринга, ну, ни в коем случае я не шлю проклятие сопернику. Это такой же спортсмен, как, он, как мой муж. Он, он не выходит в ринг выяснять свои личностные отношения. Это спорт. Я, наверное, просто желаю победы от всего сердца и стараюсь каждый раз гнать все дурные мысли от себя, потому что только, только с верой в победу я прихожу. В зал, і тільки так Ваш чоловік вибрав інший ринг, він не має зараз меж, і цей ринг, який має назву політика, тим паче політика в Україні не має правил. Да, я всегда говорю, когда меня спрашивают, ну что, ты теперь будешь рада, когда твой муж завершит спортивную карьеру и займется политикой? Вот я как раз и говорю, что, ну, наверное, мне легче два-три раза в год сидеть перед рингом и знать, что там все по правилам, и есть рефери, рефери, нежели знать, что мой муж занимается политикой, хотя я реально понимаю, почему, для чего, и разделяя его взгляды и поддерживая, но не могу сказать, что мне становится от этого легче, потому что, ну, там там нет ринга, в политике нет ринга, и надеяться нужно только на команду, которая может прикрыть тебя со всех сторон и прикрыть тебе спину. Вот, поэтому ну, буду так же, с позитивными мыслями и, наверное, молиться о том, чтобы у него все сложилось и поддерживать его всем тем, что я могу. Это создавать ему все условия для его роста, для, для того, чтобы он, уезжая, не думал о том, что э, дома есть проблемы, э, что я есть, я надежный тыл и У нас все буде добре. Ну і е, ця кар'єра, яку обрав ваш чоловік, вона передбачає повернення і життя все таки в цій країні. Ви багато їздили, розуміючи, маючи досвід теж поїздок і спілкування з людьми, особливо молодь. Вона обирає цивілізовану комфортну європу. Вам доведеться, як я розумію, осісти все таки в Україні. Ця перспектива, ця можливість ваших дітей, вас маму, яка бы не була віддана дружина. Ми ж мамы, Все одно хочеш дитині, щоб було легше. Як ви це сприймаєте? Чи ви плануєте як буде як Украину. Я буду, я буду. А вы знаете, мы никогда не уезжали с Украины, поэтому для меня э, термин «возвращение на Украину» но мы никогда не покидали Украину. То есть да, нам в силу того, что мой муж занимался и занимается такой вид, видом деятельности, мы очень много путешествовали, жили в разных странах, но мы всегда были на Украине и наши дети сейчас учатся на Украине. То есть абсолютно в силу того, что мы много очень ездили, детям при, приходилось менять школу, он, э, да, мы, э, наши дети дети не учатся в украинской школе наши дети учатся в интернациональной школе которая позволяет нам менять страны потому что у в этих школах программа одна то есть мы поэтому мы спокойно переезжаем в Америку Германия сейчас они в Киеве да также в интернациональной школе поэтому я не вижу проблем, то есть для меня, как для женщины, у меня э, есть друзья во всем мире, и у меня семья моя, мне моя сестра, моя папа, отец, они все находятся на Украине, поэтому я не могу сказать, что э, мы уехали, мы здесь, мы мы на, мы на месте, и я буду там, где я буду нужна мужу. Если он уедет снова в Германию, мы будем, я знаю, что мы соберем чемоданы, возьмем детей и поедем жить в Германию. Если это будет Америка, да, если будет новая страна, то есть. Э, спортсмен, жена прес-професіонального спортсмена, а тепер професіонального політика. Ну, я думаю, що будемо. На завершення. Ви знає, тут я вас слухаю, і все одно в мене складається враження, що я розмовляю з жінкою військового. І термінологія. І оця вся готовність зібрати валізи і все і поїхати, все-таки це є присутнє. Ви все-таки в тилу? Ви погоджуєтеся на другій ролі дружини? Як ви вважаєте, роль жінки? Вона в чому полягає в першу чергу? знаете, в балансе. Я не могу сказать, что я отношусь к ряду женщин, которые вот быть абсолютно стопроцентной мамой, это то, чего бы я хотела навсегда. Это для меня однозначно, это моя прерогатива. Дети для меня все, моя семья, да, тыл. Но я считаю, что женщина имеет право и должна развиваться гармонично. И если, если женщине э, позволяет время, и если она может это сделать так, чтобы это было не в ущерб семье и заниматься еще какой-либо деятельностью, э, Абсолютно согласна. И э, стремлюсь и буду к этому стремиться, но ни в коем случае не в ущерб детям, потому как уезжая даже сейчас, вот на, на два, на три дня, да, то есть я понимаю реально, что трое детей, это, э, это большой объем работы, они у нас маленькие, и то есть мой отъезд даже на три дня, э, ну, это большая координация, это так, вот, вот бизнес-план. Бизнес я звоню каждый день, я контролирую, чтобы это было все по плану. Э, слава Богу, есть еще здоровые молодые бабушки с дедушкой, которые могут... Спину прикрыть и я уезжаю с абсолютно спокойной душой, потому что знаю, там на месте моя мама, либо свекровь. И, и так вот мы справляемся. Но э, я согласна, что женщина не хочу сказать, что она должна быть может быть, кому-то это не понравится, быть за спиной абсолютно своего мужа. Да, э, э, я хочу, и я есть надежный тыл, и прикрываю спину к своему мужу. Но мне больше нравится позиция, когда женщина идет плечо к плечу со своим мужем, параллельно. И тогда это настоящее партнерство, это семья и это гармоничное развитие, когда муж и жена смотрят на уровне глаз друг к другу, а не кто-то свыше, кто-то сниже. Но я не за то, чтобы женщина была лидером семьи. Мне нужен сильный мужчина, мне нужен лидер, на которого я могу равняться, и у меня такой лидер есть. И мой муж является для меня самым большим стимулом. Он шел вперед, а мне никогда не хотелось. В силу своего характера никогда не хотелось от него отставать, и всегда хотелось развиваться, независимости, дети, маленькие, большие. Он мой кумир, он мой лидер, а я стараюсь всегда быть ему подстать. Что вы расскажете своему человеку и провязать на Закарпатье? Что расскажете? Абсолютно. Уже вчера мы созванивались и... Он спрашивал, как все проходит, и я ему рассказывала, что у меня масса впечатлений и много новых идей. И то, что я увидела здесь, в Ужгороде, на, на базе мне вчера показали четыре таких учреждения, интернаты или, или пансионаты, как их правильно назвать, да, для детей с всевозможными физическими, умственными проблемами развития. То, что мне очень понравилось, то, что идея Олега, я, к сожалению, фамилия... Кириленко. Да, Кириленко. Просто душа человек. И то, что он делает своими собственными силами, то как он пытается интегрировать этих детей в общество. Мы побывали в обыкновенной школе, там, где дети э, инвалиды присутствуют и посещают эти школы. Но э, вот я, вы просто, знаете, я вчера обнимала, говорю спасибо огромное, потому что вы доказываете нам всем, что это реально на уровне э, своего города. И, я буду делать все для того, чтобы поддержать эту философию, эту идею, что нужно нашему обществу показывать, что а, есть проблематика. Но не нужно закрывать глаза и опускать их от того, что нам некомфортно, когда или у нас возникает чувство жалости, когда мы видим человека в инвалидной коляске. Абсолютно нет. Ему это не поможет. А вот помочь ему интегрироваться в общество и то, что делает Олег, приводит этих детей, и наше новое подрастающее поколение воспринимает их адекватно, воспринимает их как полноценных э, членов общества, это то зерно, которое даст свои раски. И, я сейчас вернусь, и у меня есть много идей, и я очень хочу помогать в этом направлении, и хочу, и очень рада, что у меня есть такая возможность ездить по Украине и знакомиться с такими людьми, как Олег. Ему большое спасибо.